Александр Леонидович, расскажите, пожалуйста, желтоводцам о том, как работает ваше предприятие, как вы готовы к началу нового сезона, особенно это важно и актуально, такой непростой для нашей страны ситуации экономически и политически. Здравствуйте, уважаемые желтоводцы. Спасибо телекомпании Степ за предоставленную возможность пообщаться с вами прежде всего, предприятие работает в плановом графике. Готовимся к началу следующего отопительного сезона. Котельная, наши котлы по ТВМ, буду называть предприятие, как оно есть сейчас, котельная, полностью готова к подаче тепла на город. Котлы, которые возле нас подготовлены, прошли гидравлические испытания и могут быть включены в любую секунду фактически. Магистральные трубопроводы тоже прошли гидравлические испытания и могут подавать в любую секунду уже сейчас тепловую энергию на город. При проведении гидроиспытаний по городским тепловым квартальным сетям на данный момент установлено 54 порыва. Это небольшое количество для нас, и работы будут выполнены к 1 сентября в полном объеме. Я думаю, до 1 сентября еще проведем дополнительные гидравлические испытания, то есть предприятие будет полностью готово к сезону на 1 сентября. То есть вы хотите сказать, что технически предприятие полностью готово? Да. Фактически мы уже сейчас можем поддавать тепло. При наличии газа. Александр Леонидович, просто есть такая информация со стороны, что у вас на предприятии практически все изнушено оборудование, ну, в большей степени, чуть ли не 80-90%. Вы можете подтвердить эту или опровергнуть информацию? Ну, категорически данную информацию опровергаю. К сожалению, некоторые политические силы в преддверии выборов пользуются таким моментом для набора очков для своей агитационной кампании. На предприятии для себя уже определились. И пока не хотим вмешиваться во время предвыборной кампании. Но после предвыборной кампании будем подавать судебные позовы к данным лицам. Фактически, чтобы люди представляли, у нас в городе Нашим предприятием отремонтированы полностью капитально два котла ПТВМ-100, которые находятся. Фактически для отопления города достаточно одного котла. Только в сильные морозы, там ниже 20 градусов, мы включаем второй котел для дополнительной подачи тепла на город. Износ основного энергетического оборудования на ТЭЦ не превышает 30%. Это не 90%, как рассказывают, это 30%. Магистральные тепловые сети... Максимум 50% износа. Несколько хуже вопросов обстоит по внутригородским квартальным сетям. Проводятся большие ремонтные работы. И фактически за последние 4-5 лет у нас сейчас объем подпитки сетей в два раза ниже нормативной для наших сетей. Это проверено и контролирующими, и Нацкомиссией. Ну, фактически сети находятся в удовлетворительном состоянии. И небольшие деньги абсолютно требуются для того, чтобы их довести. Полностью идеальное состояние, скажем так. Хотя этого добиться тяжело, но к этому надо стремиться. Сейчас принят закон, закон по передаче в обслуживание внутридомовых сетей. Предприятие уже и морально готово. Сейчас надеюсь, нам исполком городского совета немножко поможет материально, физически. Я думаю, после подписания закона, сейчас мы проголосуем в Верховную Раде, и остался подпись президента после президентских выборов, надеюсь, этот закон будет подписан, и мы начинаем заниматься ремонтами внутридомовых сетей. На данный момент единственным источником энергии остается газ все-таки. Да? Мы напрямую от этого зависим. Как с этим обстоит ситуация, тем более мы знаем, в условиях повышения цены на газ. И был разговор об альтернативном топливе. Как дальше? Продвигается этот вопрос или стоит на месте? Нет, работа продвигается. Но, к сожалению, в связи с последними событиями по Донецкой области несколько затормозилось финансирование этих работ. Арендаторы работают, восстанавливают оборудование. В принципе, планы остаются теми же самыми. На начало этого года планировалось запустить котлоагрегат на водноугольной смеси на угле, где-то к концу этого года. Но теперь, наверное, к сожалению, будет немножко сдвинуты эти планы. Хотя эта работа должна быть в любом случае выполнена, проблемы с газом, которые могут возникнуть в связи с отношениями с Российской Федерацией, город может остаться, конечно, без отопления, есть такая угроза. Но я думаю, этот вопрос решится и приложат и депутаты городского совета, и местные власти все силы для того, чтобы максимально быстро позволить арендаторам оборудования запустить котлы на альтернативных газовых источниках энергии. Возвращаясь к вопросу об арендаторах, скажите, они работают и выполняют свои, скажем, условия договора? Да, на настоящий момент арендаторы полностью выполняют условия договоров аренды. Ежемесячно перечисляется арендная плата. Это порядка 100 тысяч на наше предприятие, порядка 20 тысяч местный бюджет. Также, насколько мне известно, подаются нам графики на компенсацию коммунальных услуг. У них работает порядка 50 человек наших желтоводцев. Они сейчас на территории станции выполняют работы по подготовке оборудования именно паросиловых циклов к запуску. Это и восстановление железнодорожных путей, восстановление системы углеподачи, восстановление того оборудования, которое взято в аренду уже. В настоящий момент обязательства полностью выполняются. Александр Леонидович, расскажите, пожалуйста, о перспективах предприятия в целом и вероятности начала сезона все-таки вовремя. Перспектива предприятия в целом, на мой взгляд, положительная, и динамика показывает за последние годы, что мы движемся в правильном направлении. То, что сейчас речь идет о передаче, о закрытии ТЭЦ некоторыми кандидатами, о переводе всех на автономные системы отопления, ну, очень много лет ведутся дебаты по этим разговорам. У нас уже есть фактические и технической наработки. Например, индивидуальные топочные, которые расхвалены, установленные на совхозе, у них КПД всего 76-78%. При том, что наши котлы, и это подтверждено и приборами учета выработки тепловой энергии, и газоанализаторами, инспекции несколько раз приезжали, имеют КПД 94-96%. Максимальный КПД, достигнутый на наших котлах, 96% в определенных режимах. Рабочий в среднем идет 92-94%. Против итальянских котлов, расхваленных 76-78%. Вы понимаете, это разница в КПД, это объемное количество газа, которое надо доп дополнительно сжечь, чтобы выработать уже количество тепловой энергии. Я вообще не понимаю, о чем говорят эти люди. То же самое у нас есть примеры, даже тоже Ужгород взять в этом году, который полностью переведен на автономные системы отопления. Там очень долго его ставили в пример. Но в этом году им на город снизили давление в середине февраля, потому что люди как не платят за тепло централизовано, так не платят и <свят> за тот газ, который сжигают в индивидуальных котлах. И фактически, наверное, многие видели выступление Ужгородцев по телевидению, когда возмущались 15-20 градусов мороза, у всех котлы стоят, а газа нету. Если мы хотим получить такой же результат в нашем городе, ну, как говорится, пожалуйста, можем идти по этому пути. Хотя такое вообще не воспринимается. Кроме того, газовые котлы индивидуальные не позволят использовать второй вид топлива. Опять же, не до будет какая-то авария на городе, все понимают, что это техника, и она все время ломается. Авария на газопроводе, город остается без газа, все остановилось. Плюс с этим завязаны с газовыми котлами электричество. Какая-то авария на электрических линиях. Газовые котлы просто не смогут работать, не остановятся насосики. Ну, в общем, это очень долго. Я категорический противник перехода на автономные системы отопления. Ну и кроме того, даже и финансово посмотреть. Вот для того, чтобы полностью... У нас были, конечно, по станции вопросы 5-6 лет назад. С котлами совсем. Предприятие, не получив из города практически ни копейки, за вот эти вот 5 лет всего получили 360 тысяч гривен. Вложило 18 миллионов своих средств в реконструкцию котельного оборудования. Сейчас мы имеем абсолютно надежную ТЭЦ, абсолютно надежные магистрали. И надо заниматься внутридомовыми сетями. На это мы потратили 18 миллионов всего. В то же время в 2007 году альтернативные источники просчитывались институтом по заданию городского совета. Сумма средств, необходимых для перевода на газовые автономки и на электрические автономки. Я позволю себе напомнить, газовые автономки должны были обойтись городу 800 миллионов. В 2007 году электрические в полтора миллиарда гривен. Это институт просчитывал по заданию городского совета. Ну, вещи абсолютно несравнимы. 18 миллионов и 800 миллионов. И то же самое вот по котельным меня всегда возмущает. Перевели садики, школы, некоторые на автономные, топочные. За газ из, э, городно платит гораздо больше, чем платила. За отопление централизованное в этих сетях. В то же время за, строить, за постройку одной автономной котельной для одной школы можно было эти деньги спокойно направить и поменять минимум в пяти школах полностью внутридом, внутридомовую систему отопления, которая у нас забита поменять батареи, -за которой, ну, провести всю эту работу, из-за которой возникают вопросы зачастую справедливые у жителей по некачественной, некачественной предоставлению услуг именно вот этот вопрос это вот, сейчас э, уже принятым законом, и который, надеюсь, будет подписан новым президентом, будет решаться, чтобы внутридомовые сети передали производителю услуги, и производитель услуг, получив какие-то оборотные средства, уже с квартплаты жильцов вкладывал их в реконструкцию внутридомовых сетей. Это не то, что в разы, это в сотни раз дешевле, чем переводить город на какие-то автономные Системы. Я тоже могу сейчас сказать, давайте построим там какой-то термоядерный реактор. Нанотехнологии. Еще это все звучит, конечно, красиво и прекрасно, но надо немножко опуститься на землю и быть реалистами в нашей жизни. Спасибо. И не могу не спросить. В преддверии э, значимого события для нашей страны и в частности для нашего города э, выборы предстоят. Ваше отношение к этой э, к этому событию? И как вы считаете, кто же все-таки должен прийти к власти? Такой серьезный вопрос, конечно, тем более в плане политической. Ну, прежде всего, конечно, на мой взгляд, и как депутата городского совета должна быть завершена реформа, и местным советам должны быть переданы реальные финансовые полномочия. Мы сейчас много слышим об этом разговоров, но, к сожалению, пока что нам обещают передать медицину на внутренний бюджет, нам обещают передать милицию на внутренний бюджет, но никто не хочет говорить о передаче каких-то денежных средств. Понимаете, у нас в городе фактически сейчас э, налоги, заработной платы и земля поступают в местный бюджет. Больше средств в местный бюджет не поступает. Этих средств еле-еле хватает э, для выплаты зарплаты бюджетникам. Ни о каком каком-то развитии вот, как бы много раз обращался к городскому совету с просьбой выделить хотя бы какие-нибудь деньги на развитие предприятий. Фактически все делаем за свои средства и не потому, что городской совет не хочет, а потому, что у него нет денег. В любом случае, какой бы мэр ни пришел, первым делом стоит выплата заработной платы, а все остальное потом. <с <с к сожалению. Как бы нам не хотелось, чтобы это было по-другому. Поэтому, прежде всего, надо решать вопрос сверху, чтобы городу, местным советам были переданы дополнительные средства. Вот у нас, например, ВЛК Кышенья платит налоги не у нас в городе. АТБ не у нас в городе платит. Гарант Пенсис Инвест не у нас в городе платит не знаю, арендаторы наши, например, положительный пример, зарегистрировали предприятие у нас в городе и платят налоги в нашем городе полностью все. И по такому же принципу должны идти все. Предприятия, которые работают на нашей территории, пользуются нашими дорогами, нашими услугами, нашими сетями, коммунальными и всем остальным, должны платить полностью налоги в нашем городе. Ну, какой-то процент, я понимаю, должен идти на содержание Киева, там, областных властей. Но это должен быть минимальный процент иначе у нас ничего не поменяется. Ну а по поводу выборов городского головы, я не хочу агитировать сейчас за какого-то кандидата. Ну, в, в, любом случае жители должны понимать, что они должны выбрать человека, который не то там космические перспективы всем рисует. Я а завтра я приду, сделаю счастье, восстановлю там все предприятия, и все будет работать, и все будет крутиться, и все будут по миллиону заработной платы получать. Нужен именно квалифицированный специалист, который знает, что делать с бюджетом, квалифицированный менеджер, квалифицированный технарь. И тогда наш город, в принципе, я считаю, наш город отличный, кто не приезжает, много людей сюда приезжает, в принципе, восхищаются нашим городом по сравнению с другими. Я надеюсь, что и с новым мэром нам удастся все-таки добиться, чтобы он стал еще лучше. А вы считаете, у нас есть такой реальный кандидат? Но у нас как минимум два реальных кандидата, не буду называть их фамилии, пусть люди сами определяются. Но я считаю, что у нас есть кандидаты, которые способны сделать наш город лучше, скажем так, и процветающим, но лучше. Но опять же, повторюсь, для этого нужен серьезный финансовый ресурс, серьезное изменения в законодательстве государства. Спасибо. И вам спасибо за интервью.